Добрый день, уважаемые коллеги! Я рада вас приветствовать на нашем вебинаре. Сегодня вебинар проведу я, Гусева Людмила Леонидовна, руководитель Центра сопровождения олимпиадного движения при Государственном образовательном учреждении дополнительного профессионального образования Коми Республиканского института развития образования. Как вы видите на слайде, наш вебинар будет посвящен именно рекомендациям по наполнению вкладки Всероссийской олимпиады школьников на сайтах муниципальных органов управления образованием и, конечно же, для образовательных организаций. К сожалению, промониторив сайты управления образования, мы увидели недочеты. Некоторые управления образования не в полном объеме размещают информацию во вкладках Всероссийской олимпиады школьников. Давайте начнем по порядку. Данные рекомендации составлены на основе приказа Министерства образования и науки Российской Федерации от 18 ноября 2013 года, номер 1252, об утверждении порядка проведения Всероссийской олимпиады школьников и письма Министерства образования и науки Российской Федерации о рекомендациях к сайтам Всероссийской олимпиады школьников от 26 октября 2016 года, номер 08-2296. Конечно же, на наших сайтах, на сайтах управления образования, в общем доступе, чтобы можно было легко найти, должна располагаться вкладка. В соответствии с пунктами 39, 48, 56 порядка проведения Всероссийской олимпиады школьников, а также в целях оказания информационной поддержки каждому обучающемуся, желающему принять участие в олимпиаде, необходимо создать на официальных порталах органа местного самоуправления в сфере образования и органа исполнительной власти субъекта Российской Федерации, осуществляющий государственное управление в сфере образования, специализированный раздел Всероссийской олимпиады школьников. Я еще раз повторюсь, на наших сайтах данная вкладка должна находиться в общем доступе, чтобы учащийся, педагог, родитель мог найти ее легко. Затем на главной странице вкладки Всероссийской олимпиады школьников муниципального органа управления образованием должна быть представлена информация. Первое. Это об этапах Всероссийской олимпиады школьников, календаре проведения школьного и муниципального, регионального этапов и местах их проведения по каждому общеобразовательному предмету, о порядке регистрации в школьном этапе Всероссийской олимпиады школьников в муниципальном органе управления образованием. Вкладка Всероссийской олимпиады школьников муниципального органа управления образованием должна отражать следующие обязательные разделы в них. Первое. Это основные документы Министерства просвещения Российской Федерации по направлению Всероссийской олимпиады школьников. Здесь, в данном разделе, должен располагаться наш главный документ, без которого мы с вами не можем работать. Это порядок проведения Всероссийской олимпиады школьников. А также должны быть размещены все изменения и дополнения к данному порядку. Данную информацию вы можете найти на нашем сайте Талант.Криро у Центра сопровождения олимпиадного движения. Второе. Это основные документы Министерства образования, науки и молодежной политики Республики Коми. Здесь должны располагаться документы именно приказа о проведении школьного, муниципального и регионального этапа, а также информационные письма. Третье. Документы организаторов муниципального этапа Всероссийской олимпиады школьников. Здесь должны располагаться общие документы организаторов муниципального и школьного этапа Всероссийской олимпиады школьников, такие как приказы о составах муниципальных оргкомитетов и предметно-методических комиссий, приказ об утверждении требований к организации и проведению школьного и муниципального этапов олимпиады, подготовленные на основе методических рекомендаций Центрально-предметно-методических комиссий и регионально-предметно-методических комиссий по каждому общеобразовательному предмету, приказ об утверждении составов жюри и оргкомитетов школьного и муниципального этапов олимпиады. Затем, следующее, что должно располагаться на наших сайтах, это информационные письма о сроках и местах проведения этапов олимпиады, программы проведения и контактные сведения об организации, на базе которой проводится данный вид олимпиады, образцы заявлений для участников школьного этапа и согласие на обработку персональных данных для родителей,
Протоколы жюри по итогам школьного и муниципального этапа по каждому общеобразовательному предмету Всероссийской олимпиады школьников. Затем материалы олимпиадных заданий для школьного и муниципального этапа по каждому общеобразовательному предмету для каждой возрастной группы участников по итогам проведения этапов. Здесь хотелось бы немножко остановиться более подробно. Мы уже обращались к некоторым управлениям образования, чтобы они нам помогли в формировании именно сборника по школьному этапу. Если у вас есть возможность и вы готовы нам помочь, мы будем вам очень благодарны, если вы направите нам задания и решения прошлых лет именно по школьному этапу на электронный адрес l.l.guseva@kliro.ru. Данный электронный адрес будет представлен чуть ниже. Нам нужно это для того, чтобы дети, педагоги, учителя могли понимать, к чему готовиться, что ждать от данной олимпиады. Следующее – это страница с результатами участников олимпиады по школьному, муниципальному и региональным этапам в текущем году с возможностью скачивания работы. Именно по региональному этапу вы можете сделать ссылку на наш сайт, так как вся информация на сайте Талант.Клиро размещается каждый день, и она актуальна. Потом критерии методики оценивания олимпиадных работ именно по каждому общеобразовательному предмету. Информация о проходном балле на муниципальные, региональные, заключительные этапы олимпиады по каждому общеобразовательному предмету. Здесь я могу вам посоветовать именно сделать тоже ссылку на нас, как на регионального оператора по проведению Всероссийской олимпиады школьников. Так как у нас информация это размещается, вы можете сделать ссылку и на заключительный этап, именно на раздел, и на региональный этап. Затем правила регистрации участников на каждый этап олимпиады. И в этом году, немаловажно, по рекомендациям федерального центра, на наших сайтах Управления образования, образовательных организаций и на нашем сайте должны быть размещены следующие данные. Это, конечно, контактные данные оргкомитета, жюри, предметно-методических комиссий и, конечно же, наличие горячей линии для ответов на вопросы по Олимпиаде. Пример размещения данной информации вы можете посмотреть на нашем сайте. Например, как наличие горячей линии мы дали контактные данные сотрудника Министерства образования, науки и молодежной политики Республики Коми и сотрудника Центра сопровождения олимпиадного движения. В этом году это уже вводилось именно на региональном этапе. Я думаю, что в следующем году это будет уже обязательно для всех нас, и для школьного уровня, и для муниципального. То есть вы должны понимать, что данная информация должна быть размещена на наших сайтах. Следующее, что должно быть, какой раздел. В данном разделе необходимо предоставить отчет организаторов муниципального и школьного этапа в муниципальном образовании. Значит, в этом разделе должны быть данные по статистике участия во Всероссийской олимпиаде школьников по классам обучения и по предметам, данные о победителях и призерах и, конечно же, и о их педагогах-наставниках. Также должна быть размещена информация об образовательной организации, в которой обучается, в которой преподает данный педагог. Все это должно быть размещено на вашем сайте. Затем, для подготовки наших обучающихся немаловажно именно такой раздел сделать, как ресурсы для подготовки к Всероссийской олимпиаде школьников. В данном разделе можно предоставить следующую информацию, такую как о лучших площадках проведения каждого из этапов олимпиады в муниципальном образовании и возможности прохождения на них стажировок педагогов-наставников. У нас очень много победителей и призеров регионального этапа. Наши педагоги умеют готовить наших детей к победам и призерству, но хотелось бы, чтобы данные педагоги стали наставниками и помогали другим педагогам именно готовить детей к данной олимпиаде, так как данная олимпиада открывает возможности для наших детей безграничные. То есть победители заключительного этапа Всероссийской олимпиады школьников могут поступить в любой вуз по направлению без вступительных экзаменов. Это
огромная возможность для наших обучающихся. Следующее, это, конечно же, хотелось бы о дистанционных курсах, чтобы у вас была размещена информация, о методических материалах муниципальной предметно-методической комиссии по каждому общеобразовательному предмету. Именно по специфике олимпиадных заданий Всероссийской олимпиады школьников. Конечно же, хотелось бы, чтобы на ваших сайтах размещалась информация именно во вкладке Всероссийской олимпиады школьников, как информация о кружках, факультативных занятиях для подготовки к Олимпиаде. Это очень нужно для наших родителей, для наших детей, чтобы они могли понимать, куда им можно обратиться, где им помогут в подготовке к Всероссийской Олимпиаде школьников. И, конечно же, примеры разбора олимпиадных заданий прошлых лет, о чем я вас уже просила, именно для формирования вот этих сборников по школьному этапу, муниципальному, региональному. Если вы перейдете на наш сайт Талант Крирова, вы увидите, что мы уже начали формирование данных сборников. И, конечно же, мы вам будем очень благодарны, если вы поможете именно по школьному этапу. Следующее, что, конечно, должно быть на наших сайтах, это обратная связь. Здесь должна быть представлена информация о контактах председателя муниципальной предметно-методической комиссии, об ответственных лицах со стороны муниципальных организаторов Всероссийской олимпиады школьников, контакты организации и ответственного лица со стороны регионального оператора Всероссийской олимпиады школьников. В данном пункте вы можете разместить, сделать ссылку на наш сайт, вы можете дать контактные данные, как меня, моих сотрудников, контактные данные, можете даже разместить мой мобильный телефон, то есть чтобы эта информация была в общем доступе. Четвертое, это, конечно, любые другие сведения, которые вам необходимы для проведения вашей олимпиады, да, вашего муниципального этапа и школьного тоже. Затем также должна быть памятка участника. Она должна содержать информацию о правах и обязанностях участника олимпиады. Памятка может размещаться в электронном виде на сайте образовательной организации. Конечно же, лучше, чтобы она была в электронном виде, чтобы она была в общем доступе, чтобы и родители, и ребенок, и учитель мог ее увидеть. И также можно еще дополнительно распечатывать для каждого участника. Также вкладка Всероссийской олимпиады школьников может быть дополнена иной информацией, не указанной в рекомендациях, которая требуется вам для проведения муниципального и школьных этапов Всероссийской олимпиады школьников. Хотелось бы сказать вам огромное спасибо, что вы прослушали данный вебинар. Он небольшой был. Данная информация должна быть размещена на наших сайтах, на сайтах управления образования, на сайтах образовательных организаций. Если у вас есть какие-то вопросы по наполняемости сайтов, по работе, то вы можете спокойно обращаться к любому из сотрудников нашего центра. Мы всегда вам рады помочь, всегда вам поможем. Я надеюсь, что данный вебинар вам немного разъяснил, что должно быть на наших сайтах. И надеюсь, что вы прислушаетесь и сделаете небольшие корректировки на своих сайтах и дополните той информацией, которой у вас, к сожалению, нет. Спасибо вам огромное за внимание. Всего доброго.